Время героев. Обычно ты кажешься прошлым. Главные даты приходят из книг и кино. Главные битвы отлиты в газетные строчки. Главные судьбы истории стали давно. Время героев. По самому высшему праву ты подарила далеким и близким годам доблесть и славу, и долгую добрую память. Время героев. А что ты оставила нам? против фашистских захватчиков победоносно завершена Германия полностью разгромлена почему такой вот курдой? Победа все-таки! Мы до Берлина дошли! Да, мы дошли. 1418 дней шла война. Не воскресить всех павших дней. Невозможно не думать о ней. Так да победа! Нужно найти себе силы радоваться! Да, только мне кажется, что счастливая жизнь осталась там, летом 41-го. Это, конечно, так. Но тем более нужно строить новую, счастливую жизнь. А я про 41-го стараюсь не думать. Как не думать-то? Как? and oh, no. А -а -а. Здравствуйте, Иван Георгиевич! Здорово, мужики! Тетя Тоня, здравствуй! Здравствуйте, ребята! Субаня, мы за тобой! Ой, ну ладно, ну как всегда! Ну а что как всегда? Ну мы здесь, я тебе решили собралась! Сколько можно? На свой собственный выпускной опоздали! Ой, еще времени полно, успей! Пойдем! Хорошо поешь, уважаю! Дальше что, в консерваторию пойдешь? Да нет, это я так, для себя. Я бы как вы в летчики пошел. Кстати, а где вы учились? В Одессе, в авиационной школе пилотов. Дядь Вань, а правда, что финскую ваш полк уничтожил 13 самолетов противника? Да, было дело, ребят, было. А это правда, что у вас было 20 боевых вылетов? Все правда, ребят. А еще наш папа – герой Советского Союза. Ух ты, вот это да! Вот видишь, на кого тебе надо равняться? на героя Советского Союза, командира 13-го авиационного истребительного полка, майора Ивана Георгиевича Романенко. Ну что вы, ребята, сегодня перед вами открыты все дороги, и каждый из вас может совершить подвиг. И если трудиться, не покладая рук, любить свою родину, жить ради нее, это и есть подвиг. Ой, а сегодня наш папа уезжает в свой полк. Давайте сделаем общую фотографию. Давайте а вообще, ну и надо. Пойдемте? Пойдемте. А духка песня нам такой веселый ветер. Веселый ветер. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра. Дело объявления войны. Война пришла на Курскую землю. Через суджу потянулись вереницы утомленных, измученных беженцев с малыми детьми на руках. 26 октября 1941 года враг занял суджу. В здании средней школы разместилась немецкая военная комендатура. В больнице военный госпиталь. Лучшее здание были заняты под казармы, городскую управу, полицейский участок. Оккупационные власти установили на захваченной территории режим разбоя и грабежа. Дорого обошлась Суджанам почти 17-месячная оккупация. Сотни расстрелянных, повешенных, заживо сожженных мирных жителей. Радость освобождения была омрачена страшной трагедией села Им. небо, в дыму задыхались и плакали дети. Заживо сгорели трое семидесятилетних стариков, две матери сорока лет и десять детей от четырехмесячного до семилетнего возраста. Израненные, окровавленные взрослые прикрывали детей своими телами. Липницкая земля потемнела от крови, Содрогаясь от людских мук. Мы, дети той страшной трагедии, Мне было тринадцать, А тех, кто прятался в погребах, забрасывали гранатами. Меня вместе с другими жителями погнали по деревне. Была страшная метель. Мы шли разутыми и полураздельными. Ослабевших выводили из колонны и расстреливали. От наших хат. Соломенным крышам которые загорались одна за другой. Люди выбегали из горящих домов и их тут же расстрелили. What узнаете? Кривинов Анатолий Романович, разведчик 835-го стрелкового полка, 237-й стрелковой дивизии, освобождавший нашу с вами родную сужу, товарищ полковник. Младший сержант Пикер Иван Назарович, командир пулеметного расчета 931-го стрелкового полка. Вот так встреча, мужики. Вот и свиделись. Ну что, присаживайтесь. Рассказывайте, на каких фронтах побывали. Я участвовал на белорусском и украинских фронтах. Имею награды. Молодец, младший сержант. Где отличился? Участвовал в отражении восьми вражеских контратак при форсировании Днепра в районе села Лютиш. Молодец. Я тоже воевал на Днепре, но в районе села Гребени. В числе первых переправился через Днепр, захватив немецкий опорный пункт, а затем перекинув телефонный кабель. Ну, молодцы, ребята, порадовали. Вот только о Саньке с Петькой ничего не знаем. Где воевали, как сложилась их военная судьба. Погибли ваши одноклассники, ребята. Мне жена написала, что похоронки пришли. Но погибли, как настоящие герои. При форсировании Днепра Александр Павлюченко проявил исключительный героизм, обеспечил успешное, прочное закрепление на правом берегу реки. За этот подвиг Александру Павличенко было присвоено звание Героя Советского Союза. А погиб он под Житомиром. Там и похоронили. А старший лейтенант Петр Вениченко с горской бойцов за один день уничтожил целую батарею врага. Три пулемета, 15 автомашин, 350 винтовок, склады с боеприпасами и продуктами. Сам же был смертельно ранен. Посмертно присвоено звание ⁇ Герой Советского Союза ⁇ Ну вы идите, ребят, идите. Вот она, цена нашей победы. Наши ребята храбро сражались на многих фронтах. Более шести тысяч были награждены орденами и медалями. Среди героев Советского Союза мы видим и наших с вами земляков. Особое мужество и отвагу в боях проявили герои Советского Союза. Вениченко Петр Дмитриевич, Яконов Николай Максимович, Павлюченко Александр Петрович, Пикин Иван Назарович, Пугачев Терентий Давыдович, Романенко Иван Георгиевич, Телевинов Анатолий Романович, Кавалеры Орденов Славы, Волков Василий Григорьевич, Кириченко Иван Яковлевич. Товарищ полковник, мы здесь? Смотри, Василий. Над черным куполом Рейстага с знамя победителя. Не звездное знамя Янки, не полосатый флаг британца, а наше знамя, алое, как наша кровь, горячее, как наши сердца, простое и чистое, как наша правда. Ведь это мы и никто другой вошли в Берлин. Мы дошли, как я и обещал. Ты не верил, а мы дошли. Виноват, товарищ полковник. Не верю. А слово вы свое сдержали. Я в Берлине. Вот бы мамка увидела. Да, мы в Берлине. Мне очень жаль. Ну вот опять вы за старое. Товарищ полковник, довольно. Мне жаль. Прости, что ты погиб тогда. Так война же, товарищ полковник, а вы меня в памяти и в сердце донесли. Спасибо вам. Прости. Виноват, товарищ полковник, но я запрещаю вам так думать. Мы победили! День вот какой хороший, а следующие дни будут только лучше. Да, день сегодня действительно хороший.